Привет, ребята! И сегодня мы поиграем в игру Песочница. И я сейчас хочу сделать взрыв. Набиваем тут много ртути. О, сколько ртути. Теперь берем огонь. Вау, как хорошо садится-то. Берем. Вот так, да, есть. Да, зарядов на телефоне 5. Так что это видео, возможно, будет коротким. Вот, смотрите. И мы берем... А что это? И мы берем сюда вирус. Вау. Как красиво. А я хочу еще сейчас огнем это все сжечь. Вот так. Тут. Вот так, короче, буду водить по телефону. Так больше будет. Ой. Что я делал? Вот. Теперь давайте возьмем водички. Даже песочница. Вот, смотрите. Сколько тут уже воды. Вот. И мы сжигаем это все. Вот тут огонь. И... вот как. О, как красиво. Сейчас, возможно, будет взрыв глаз на помехе на телеке. Ну да. Вот. Понятно. Так, видео сейчас воспользовался. А чем я воспользовался? Блин. Я забыл, чем я пламя. Не, ртути все равно вообще. Прикольно, согласитесь. Если хотите скачать тоже песочницу, набирайте в Play Market песочница, и вам первый вариант по-русскому. Песочница. Цветочки. Вот так. А что это? Ух ты. Давайте создадим бесконечно. Будем плевать бесконечно. Походу придется использовать вирус. Боже. Так это все красиво. Подождите, походу это все осталось. Это как? Как тебе стереть? Нет. Что новый? Вот все. И тут давайте. Так. Самую воду. Нет, походу надо новый.
вода, вода. Вот. Так, и сюда будем вот так поставим. И берем и сыпем. Уже красиво. Согласитесь. И теперь давайте польем это все бензином. Бензин тоже хорошо. Опять огонь. О, согласитесь, как красиво. Хочу еще пламя. Понятно. А, это уголь. Снежок. Снежок сюда. Так, посыпем, посыпем, посыпем. Вот, а теперь еще воды. А теперь еще... О, теперь как думаете, это все вирус. Ладно, на этом я, наверное, буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Удачи вам. Не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайки. Всем пока-пока.